А кто это у нас тут завтракает? Это Честер и Вильгельм, наши крыски-веганы. Вот у нас там галеты цельнозерновые, они проверены на Vegan Russian, они полностью веганские. Такие хлебцы им очень нравятся. А еще у нас бананы сегодня на завтрак. Спелые сочные фрукты каждый день. Галеты, овощи. А вы говорите, что крысы на веганстве плохо питаются. Питаются они просто замечательно. И вы, дорогие подписчики, тоже кормите крыс по вегану, чтобы все было справедливо. Крыски это травоядные животные.